27 березня, в рамках тренінгової програми у світі професії пройшла зустріч із полковником Міністерства внутрішніх справ України. Цього дня діти отримали унікальну можливість доторкнутись до справжнього не неспоклюженого, а істинного поняття професії правоохоронця. Володимир Геннадійович Панін, полковник МВС, юрист, тренер рукопашного бою та парафіянин храму всіх святих у місті Києві. Моя будуча професія. Ну сучано того, що я як в минулому службу. Жил, имел определенный опыт, там, скажем, знания, то хотелось бы эти знания ну, частично проинформировать, рассказать. Может, кто-то из этих детей и станет на такую профессию, как защитник Отечества, защитник Родины. Да? Милиция, она несет христианскую, нестианскую благую весть. Это защитник, это человек, который призван не нести меч на поражение, а нести меч на соседание, как было сказано еще апостолом Павлом. Поэтому мы вот и э, встретились с этими детьми. Беседуя с этими детьми, скажем, в процессе лекции, я увидел такие моменты, как что они некоторые совершенно не владеют ситуацией, но ну, не знают, как, вести, как выйти из конфликтной ситуации. По ходу они стали задавать эти вопросы. Но мы сами взрослые вот так тоже иногда не готовы встать и быстро провести какую-то, скажем, операцию, выйти из ситуации, войти в нее, разрешить. Поэтому постепенно беседуя дети вовлеклись в эту беседу, уже стали задавать интересующие вопросы, плюс рассказывать про свои жизненные ситуации. Ну, в частности, девочка вот говорит, а я иду поздно вечером с вечерней школы, лежит дядя пьяный там человек, что, как мне быть, и вот поднимается, и все, и страшно, и все остальное. То есть есть определенные постулаты, не ввязываться, уходить, да, тем более ребенку, да, умеет. Видишь, что патовая ситуация, нужно кричать, призывать на помощь. Потому что у нас срабатывают иногда инстинкты. Но инстинкт может и не сработать. Человек может замкнуться, и этому будет горе. В частности, одна из моих первых должностей, воспитатель малолетнего корпуса в следственном изоляторе, я им рассказал, то есть показал грань, где вот вы... Хорошие, благочестивые дети, да, и вот те дети, как они дошли до этого, как они здесь очутились, и что государство, какие превентивные формы методы привлекает. Поэтому они, конечно, были удивлены, некоторые первый раз об этом увидели, услышали, но пусть видят, пусть знают. Было бы вообще неплохо их. Сделать экскурсию, показать им. Вот посмотрите, да. Есть дети, которые в 14 лет совершают героические поступки. Мы сегодня тоже об этом говорили. Они готовы к этому, слава Богу, что они и делают это. А наши дети могут растеряться, понимаете. И мы же не готовим героев, которые будут бросаться на амбразуры. Вот после этих курсов они начнут всех и вся спасать. Нет, человек должен научиться, получить навыки, осознать, а в дальнейшем, если такая ситуация, не при виде Господи, произойдет, он должен быстро, как добропорядочный христианин, ее исполнить и без получения благодарственности и всего остального, сделал и пошел. Потому что сегодня задавался вопрос: а вот если я совершу там хороший поступок, дадут мне там награду и медаль? Я говорю, а ты уже там думаешь, как совершить уже и за медаль, уже говорю, себе продумал. Наверное, уже посмотрел, говорю, вот на медали. И выбираешь себе, какую же мне дадут. Ну вот так, это как бы в юмористическом плане, но на самом деле это. Вопросы хорошие и правильные, да. Но ты будь готов, потому что надо сделать это. И сможешь ли ты это сделать? Каждый человек в душе проговаривает, а смогу ли я помочь вот этому бедному или вот этому страждущему? Просто так. А если, не дай Боже, ситуация, где нужно спасать, защищать? Здесь уже все силы небесные должны помогать этому человеку.